Я приветствую всех на нашем канале. Сегодня вашему вниманию я представляю вот такую карету. Это хит продаж этого года. Обращаю ваше внимание, посмотрите, насколько она сказочно прекрасная. Как она выполнена. Это просто загляденье. Каждый завиточек, напоминает, как будто бы это действительно наросла тыква, и в конце концов она превратилась в вот такую сказочную карету. Как из сказки Золушки, честное слово. Эта карета не только красивая, но и очень функциональная. Рассчитана она на то, что вы поставите сюда очаровательное кашпо. Посмотрите, насколько смотрится оригинально и совершенно необычно. Тыква выращена своими руками на нашем огороде. Она настолько органично сюда вписалась, что кажется, она как будто бы тут всегда и была. Или карета из нее превратилась. Это вам загадка. Теперь технически. Часть. Высота кареты составляет около метра. Рассчитаны, как я уже сказала, на 2, даже 3 кашпо. 2 кашпо устанавливаются по бокам, и оригинальные круглые кашпо можно поставить в середину. Колеса с точностью выполнены до мельчайших подробностей. Правда, колеса не совсем настоящие, сказочные, но тем не менее все равно кажется, что как будто тыква сейчас поедет на тот самый бал. Карета выполнена с красиво укованным оформлением, которое добавляет ей свою изюминку. Если вы поставите вот такую карету на входной группе, поверьте, она будет останавливать любой взгляд на себе. Причем, ведь, знаете, ее можно оставлять на протяжении всего сезона. Алюминиевый прут выполнен таким образом, что он не боится никаких атмосферных осадков. Причем, вы знаете, даже в зимний период времени установить вот сюда кашпо в центр и декорировав ее еловыми лапами, поверьте, она будет смотреться просто потрясающе на белом снегу. Не говорю уже о летнем сезоне, весеннем. Композиция из луковичных или первоцветов будет достойным украшением любой входной группы. Заходите к нам в интернет-магазин «Хитсад». Там гораздо больше предложений по таким очаровательно сказочным каретам. Покупайте, декорируйте ваш сад и, конечно же, оставайтесь с нами. Мы работаем только для вас. Всем пока!